Главное деловое событие этой недели – форум Kazan Digital Week на Казань-Экспо. Еще лет 10 назад многим приходилось объяснять, что такое цифровые технологии. Сегодня же нет ничего удивительного в беспилотных такси и КАМАЗах, перевозящих людей и грузы на сотни километров, в умных камерах, распознающих лица. О дистанционном онлайн-образовании или получении документов, товаров и продуктов, не выходя из дома, и говорить не приходится. Впервые цифровой форум в Казани прошел в 2020 году. В этом году он приобрел статус федерального мероприятия международного уровня. Организационный комитет возглавил министр цифрового развития, связи и массовых коммуникаций России Максут Шадаев. О том, как отражаются виртуальные атаки и чем удивили представители сферы культуры на цифровом форуме, Зуфар Давлетшин. Мы еще вернемся к вопросу, почему вдруг официально протокольная часть форума цифровых технологий началась с показа коллекции одежды с названием «Культура». А в соседних павильонах в это время шла тихая битва. Даже свои цифровые маскировочные сети были вывешены. Мир виртуальный давно треснул пополам, и в нем идет борьба добра со злом. Здесь визуализирована работа 4 ключевых отраслей Республики Татарстан. Это нефтедобыча и нефтепереработка, это электроэнергетика, это финансовый сектор и это городское хозяйство. То есть жизненно важные отрасли для городской среды. Учения, говорят, свет, и после него легко в бою. На защитников и атакующих поделились студенты. Тренируются, чтобы стать хакерами. То есть вы хакеры? Я пока не могу сказать это. Я, еще стремлюсь к этому, начинающий еще. Мы готовим как раз хакеров, белых хакеров. И наших казанских ребят атакуют студенты со всей России сейчас. Происходит на самом деле знаменательное мероприятие. Первая студенческая кибербитва. В прошлом году в рамках Kazan Digital Week было объявлено, анонсировано о создании межвузовского СОКа. СОК, SOC, аббревиатура с английского, переводится как «Центр мониторинга информационной безопасности». Атакующие ищут слабые места в обороне. Мне конкретно понравилась атакующая сторона, потому что позволяет немного по-другому на вещи посмотреть. Не только с точки зрения защиты, но и с точки зрения атаки, что позволяет более полную картину иметь. Защитники, соответственно, должны понять, с какой стороны может последовать атака, и там выставить свой цифровой дозор. Большую часть атак можно отражать, главное их заметить. Вот как раз таки здесь у нас больше это все задание, оно на то, чтобы мы замечали это, не на то, чтобы отражали. Цифровизация крупных промышленных компаний, замещение зарубежных программ. На этом, по словам главного цифрового министра России, сосредоточено правительство страны. А начинать, конечно, нужно с молодого поколения. На форуме как раз приехали почти представители всех регионов для того, чтобы мы обсудили целевое видение того, как у нас будет выглядеть цифровое образование, здравоохранение, цифровая безопасность, кибербез, культура, спорт, к 30 году. И, собственно, на полях форума мы должны определенное такое целевое видение сформулировать, договориться о том, куда мы идем. В мире идет жесткая конкуренция в сфере цифровых технологий. Санкции – один из ее инструментов. Президент страны поставил задачу достичь технологической независимости. Это вопрос национальной безопасности. 319 государственных услуг в Татарстане переведены на электронные платформы. Задача – обеспечить всю республику широкополосным интернетом. Если честно, поражает масштабом цифровых решений, поражает масштабом технологических решений. Татарстан, Казань идет вперед большими семимильными шагами. Цифровые решения по муниципалитету. Несколько проектов впечатлили. Дальше уже смотрим, ознакомливаемся. Появились новые решения, много беспилотных систем появилось, много решений для промышленной безопасности, индустрии 4.0 в частности. На самом деле есть что посмотреть, есть что показать, и самое главное поделиться нашими коллегами из Туркменистана о том, чтобы эти решения, которые мы показываем сегодня здесь, были применены в том числе в солнечном Туркменистане. И как образно отметил заместитель федерального министра промышленности и торговли, в 21 веке кровь экономики уже не нефть, а информация. И течь она должна не в чужих венах.
Гуляя по этой выставке, обратил внимание, что уже мало что здесь удивляет. Не удивляет, например, что вот никуда не ходить можно и заказать документы через телефон. Да и не только документы, уже еду можно заказать, напитки прямо домой. Да что, собственно, заказать? Вот уже сама доставка происходит без участия человека. И не только телефон уже в этом участвует. Уже можно голосом управлять и музыкой, и телевизором, да, собственно, и всем домом. И тем сложнее для представителей цифровой индустрии. Им нужно каждый раз придумывать, чем нас удивлять. И во всем этом беспилотно-цифровом футуристическом многообразии выделялся уголок с, казалось бы, далеким прошлым. Но оказалось, что это то самое, чему можно удивиться и здесь. Собственно, с этого прошлого было создано настоящее, с которого начиналась официальная часть форума, того самого показа коллекции одежды с названием «Культура». Креативное мышление, необходимое для IT-сферы, формируется через работу руками, считают в Казанском институте культуры. И сами оцифровывают то, что сделали руками. Мы все понимаем, прекрасно понимаем, что у нас колоссальный набор народных художественных промыслов в России и в Республике Татарстан. А что дальше? Дальше теперь это сохранить, оцифровать и уже ввести в коллекцию, да, цифровых технологий и цифровых материалов. Когда проходил первый хакатон, как раз та идея народной художественной культуры заложена в наш музей дополненной реальности, где мы демонстрируем декоративно-прикладное творчество. Свое мобильное приложение здесь разработали с партнерами из IT-отрасли, пока не для широкого использования, а только в самом музее дополненной реальности. Одно помещение и планшет с приложением заменяют 7 экспозиций. Вот здесь у нас представлены национальности, как я уже сказал, русские, татары, башкиры, чуваши, удмурты, мордва, марийцы. При наведении на QR-коды у нас уже в дополненной реальности появляется. Да, вот. То есть на разных планшетах разные костюмы. Да, да. Здесь кухня народов Поволжья также. Вот. Также мы изучаем инструменты народов Поволжья. Вот. Здесь у нас кубыс башкирский, да. А у вас русская, да, русская традиционная балалайка. Давайте я остановлю. Такой вот своеобразный QR-код, то есть он непривычный, да, не как вот там черно-белый, к которому мы привыкли. Это вот, ну да, это такой, да, это он как раз, что вписывался в экспозицию нашего музея. Выбрали такой креативный подход, чтобы музей так визуально радовал. Словом, цифровизация – это не только то, что летает и ездит без участия человека, не только умные камеры, следящие за машинами и людьми, и не только киберугрозы и защита от них. Цифровизация – это и то, что может сохранить культуру и традиции. Зуфар Давлетшин, Роман Безменов. 7 дней.